Теперь о будущем. но давайте смотреть на вещи реально. Где тут рубеж, который для нас победы? Несомненно, Одесса и Николаев, Запорожье, Днепропетровск, Херсон. Но я думаю, что их и, и Свинец и Киев – это исконно русские города. И сегодня Николай Платонович Патрушев, кстати, очень хорошо сказал, что, скорее всего, такого государства Украины существовать не должно, не должно и не будет. А ведь есть еще море угроз, которые есть. Я вот не согласен, Владимир Владимирович, по поводу Сувалкинского коридора. Я вообще мало понимаю, почему наши северо-западные российские земли оккупированы. Да к чему согласен? Наоборот, согласен. С странами за. НАТО. За... За... Никакого коридора. Сразу сносить все. А, нет, мы просто по-разному коридору понимаем. Я имею в виду. И на этом будет здорово. Не тропиночку я имею в виду. Да, нет, нет, тропинка нам не надо. Я вас уверяю, что после этого многие страны НАТО с этого НАТО выпрыгнут, начиная с Финляндии. Никто не захочет дальше получать по ушам. Почему это реалии на сегодня? Это та военная мощь России, которая на сегодня есть. Это та армия, которая сегодня выполняет задачи. И это не просто какие-то угрозы, это сегодня реалии. Тут знову ж таки не знаю, чому алкодепутат Горульов, який вочевидь з похмілля вирішив, що України не має існувати, так переконаний у своїй словесній діареї. Але такі заяви вкотре демонструють нам з вами, що з тими істотами насправді немає про що говорити. До речі, наступні нікчемні висловлювання теж тому свідчення. Якби наш Андрій Анатолійович нас не не був ні болголубі міра одно наступить тот рубеж. Когда мы жахнем. Он неизбежен. Вопрос просто во времени и в принятии решения. А другого не получится. И вот все это звучит на главных российских телеканалах. че вернее на телевизионных «помыках». Де ведучі та гості прямих ефірів, це всього навсього підстилки підстилка Путіна та високооплачувані фейкомети, яким байдуже, що відбувається на Росії, як живуть громадяни різних регіонів Федерації, бо ж у них там у тепленьких московських студіях цим ніхто насправді не переймається. А даремно бо доведені до розпачу та зубожіння росіяни знову винирнули з дна. Закрит дитячий сад, ясний бібліотека, закрита почта. Два роки назад закрит від пункт. в ответ с Министерства здравоохранения Архангельской области на наш запрос был дан ответ, что Минпункт закрыт по причине, что в поселке проживают менее 50 человек. Хотя на самом деле, согласно последней переписи населения, в поселке проживает 278 человек. Закрытие медпункта обещал разобраться лично глава Пресецкого округа Кузнецов Александр Александрович и не допустить этого безобразия. Но это обещание так и осталось обещанием, как и все другие. Сейчас к нам вместо медпункта приезжает автобус, который иначе как издевательством не назвать. Автобус холодный, зимой не отапливается. Ждать очереди приходится на улице в любые погодные условия. Также вы знаете у нас мусорная машина, которая приезжает раз в неделю. Она периодически ломается. Ждать ее приходится тоже на улице. Ожидает пожилые люди, которым это очень тяжело. Нам говорят, что все закрывается из-за того, что поселок наш неперспективный и вымирающий, что люди уезжают и численность населения уменьшается. Александр Витальевич, не, утрю... не учреждения закрываются из-за того, что люди уезжают, а люди уезжают из-за того, что все закрывается. А то парная байдуже байду же на цих людей, купці, ось цих московских пропагандистів. Але й самому Путіну та його найближчому оточенню у них все добре, все за планом. Економіка стабільна, патірнієт, а санкції взагалі ні по чому. Ти звіниться, ми самі справляємося з давленням. Наш рубль покруче Америки. Ба більше потім, такі як Лавров, тобто усі ті кремлівські виродки, розповідають, що прийшли українців звільняти. А ще кажуть про якесь там відродження життя на окупованих територіях. А яке там життя, якщо у них під носом люди ледь кінці з кінцями зводять у занедбаних нетрях? Але є сьогодні у мене для вас і не менш цікаве відео про те, що час від часу в брехливих московських студіях проривається щось схоже на правду. Ось на шоу з Кабєєвої відзначився Віталій Третьяков. Ну а успіхи в та твогур, над ми часть все насміхаємося, неправильно. У них гигантские успехи по созданию сети э, э, террористической внутри нашей страны, на территории России. Вот Они каждый день находят таких людей. Может, это очень легко, тогда это проблема для нас, почему так легко, а может, это сложно, тогда это их успех. И, конечно, успехи по наведению на цели внутри э, э, в России, все глубже и глубже в России. Тут уже, конечно, в основном заслуга зап западников э, – Нужно работать в этом смысле. як бачите, кремлівський дід буквально в захваті від роботи наших спецслужб. Тим часом його колеги не дуже то чомусь в захваті від того, що в Україну приїжджають західні політики та чиновники. Подивіться, як вони відреагували на те, що британський прем'єр Стармер прибув до Києва для переговорів із Зеленським. От коли прикратіться этот туризм на банках? Ну надо отметиться, приїжджають, пожалуйста, в Києві розгулюють. Если это война, то почему так сказать Правильно. стоят органы управления? Правильно. Так я давно этот вопрос задаю. Правильно. Вторая вещь, когда говорите о вторичности, да, это не мы газ на Запад прекратили, это нам Зеленский так сказал, он прекратил. Вот он так решил. Когда говорим про этого старика, да, вот три дня назад Минфин стукнул стеком а стол. Но новые санкции вел, и 60 наших танкеров тенов, теневого флота стоят на внешних рейдах. Вот можно как угодно говорить относиться к Америке. Трамп, конечно, нам враг. Более того, что он опасный враг, более опасный, чем, чем предшествующая администрация и чем так человек, который проиграл это, потому что это было продолжение байденовской администрации только в иных вариациях. Трамп более опасен, потому что он имеет, он, он не рассказывает, что, по-моему, там до, до конца эта концепция не сложилась, но он прекрасно понимает, что он хочет. Тревожненько им. Беснуются, або не могут смириться с тем, что Украину продолжают поддерживать цивилизованные страны. И так будет дальше. То так им и треба.